Точно? Ладно, а я и не знал. Егор, я жду. Извини меня, любимый братик. Какая искренность. После этих слов нужно рот с мылом помыть. Спасибо, что благодаря вашему банку я стал миллионером. Всего доброго. Горите в аду. Айфон, давай новый айфон. Дамы и господа, встречайте. Плод нашего годового безделия. 16-й айфон. Да ты шут, это новье. Тимурчик, и туфельки надень. Я повелитель мира. Вся земля в моих руках. Тимурчик, неси свою зеленку, у нас еще один заразился. Диги-диги-ба-ба! Твою подругу манят, деньги в моем кармане. Те самые деньги, что ты должен маме. Так ты еще мало того, что мамину любимую вещь разбил, так еще и решил мамиными чувствами манипулировать. Ай, дурацкий лайфхак из интернета.